Доброе утро, друзья! Осталось 70 километров. Вчера, переночевал на заправке. Ночь была и не было ни сил, ни настроения ехать. Лучше бы поехал бы ночью. Сейчас пробка везде, смотрю. Конкретная. Так, камеры фоткают. И сейчас на одну выгрузочку, потом постараться на вторую выгрузочку. Хочу освободиться сегодня. Уже и домой собраться. Даст Бог. Че, разгрузка, шпек. Смотрите, все заставлено. Это все купил домой в Астрахань. Сейчас вот эти достанем штуки. Покоцаем. Барда. Короче, 446 килограмм и 344. Это сколько получается? 700, 800 почти, короче. Все. Птичка улетела. Салам передай. Всем привет, да! Ну все, ребят, выгрузку тоже сделал. Все выгрузки. Короче, слышите? Барабанит. Не знаю, слышно на видео, не слышно. Походу ступичный подшипник полетел к чертям. Так, ну я Жеке позвонил, договорился на завтра. Сегодня не работают они. Жекич, Дубровский. Ну не Дубровский, конечно, но Жекич. Сейчас еду на шоссейную 1Б к ним туда в сервис. Там поставлю машину сразу, чтобы не катать ее туда-сюда. Бедная, барабанит прям жестко. Не знаю, но мне кажется, это ступичный подшипник, короче. Потому что я залез, что-то посмотрел туда-сюда, все вроде все на месте. Не поднимал колесо, потому что везде снег. Там тут не остановишься, сами понимаете, в Москве это очень-очень так трудно. Поэтому пришел к мнению, что это прям ступичный подшипник, потому что. Завтра будет виднее, короче. Сейчас едем туда, дальше будем смотреть, что делать. Оставил машинку, завтра будем сюда загонять. Пойду я душ-муш, ляси-тряси, анал-мунал, короче, туда-сюда. Блин, шапку забыл, шапку, ладно. Вроде не сильно холодно, хотя холодно. Ну не холодно, но холодно. Какая красота, искупался. Правда, не побрился, не постригся, но ничего, дома. Я особо не люблю бриться, когда я в поездке. Сейчас иду обратно до машины. После душа прям как младенцем становишься, будто четко прям свежо, не жарко и не холодно, правда. Вода везде. Снежок, вода. Ну прям кайф. Душ все-таки этот есть душ. Че, прокатимся по Москве, ребятки? Немножечко поснимаю. Короче, выехал с сервиса. Вроде нормально все. Все четко. Ух ты. Прикольно. Ребята, короче, спал я с открытым окошком, и вдруг что-то на ногу снежок пошел. Оказывается, смотрите, что творится на улице.
Короче, в этой камере не фокусируешься. Там пипец. Там пипец. Через маленькое еду на загрузочку в Москве. Короче, нашел загрузочку на Астрахань. 2 тонны где-то. 2 тонны плюс-минус, короче. Здесь вообще снег всю ночь шел. Сейчас все тает, все в воде, все. Короче, надо сваливать отсюда. Если ничего хорошего тоже нету. Вот, более-менее за адекватную сумму нашел. Еду сейчас, загружаюсь. 4 палета там, консервы. Поверните направо, на мост. И поедем выезжать, короче. Больше ничего не буду искать. Хорош, пару дней побыл, ничего хорошего нету. В Москве, Москва уже не та, честно говоря. Либо надо ждать, надо выискивать туда-сюда, короче. Впереди камера. Получше грузики были, но у меня по месту не проходило. У меня свои вещи вот эти заставлены, там запчасти. Ох, блин, все падает с этого, со спальника. Всю ночь, кстати, вот так падало, блин, задолбало уже, честно говоря. И этот... Raspo Beats. Вот так вот погрузили. 4 палета. Сейчас будем выдвигаться. Снежок опять пошел. Ой. Все, документы получил. Ехали, короче. Вот снежок опять чуть подтих. То он разгоняется, то он притормаживает. Сейчас поедем домой. Домой. У меня уже сын говорит: пап, ты когда приедешь домой? Я говорю: скоро. Ну, когда скоро? Я говорю: ну, поспи еще пару дней. Хорошо, поспал пару дней. Ну, ты когда приедешь? Я говорю: еще пару дней поспи. И, короче, уже растягивается это пару дней. Уже на несколько, получается, месяц с чем-то. Вот так вот. Сын соскучился тоже. По бате. Оба. Вот. Только сказал, этот подутих снег. Снежок опять начал валить, как из пушки вот этой есть же. Пушка снеговая, что ли, или какая она там бывает. Все, выезжаем. Проезжаю Домодедово, ребят. Еду через Домодедово. Блин, вы не поверите, я прожил здесь чуть более 2 месяцев на этом районе. Проезжаю, все вспоминаю, вот эти все места. Все такое знакомое. Аж на душе это. Ностальгия какая-то. Солярочку тоже подогнали. По 53 заправился. На нефтемагистрали. Нормально. Соточку залил. Блин, снег до сих пор падает. Походу до Тамбова так и будет сыпать. Он местами сыпает, останавливается. Ну, короче, походу так до Тамбова будем ехать.
Тамбов посмотрел, что погода вроде нормально, без снега и без всего. Хотя эти все стороны всегда то снег, то что-то еще. Пум-пум-пум. Короче, ехать примерно 1300 уже где-то, плюс-минус. Даст Бог, завтра к вечеру, хочу к ночи, к вечеру подъехать уже. Если все нормально будет, будет хорошо. Короче, сейчас заметил, что я не закрыл эту форточку. Представляете, так ехал. Блин, хорошо, что не улетело. Ошалеть. Капец. Если улетело бы, было бы, да, минус. Конечно. Парни, как я мог забыть, я даже не представляю. Вон, ширина пошла. Хорошая ширина. Форточку, как я мог забыть, я вообще не представляю. Жесть. Блин, хорошо, что сейчас хотя бы увидел. Я сейчас сходил, покушал. Прям плотно покушал. Прихожу, что-то взгляд наверх. И увидел, блин, я говорю, я же ехал и 80, и 90. Хорошо, что не улетела просто. Но она не должна, по сути, улетать. Там-то она вроде сильно закреплена, но все равно не совершайте таких ошибок. Ну что, друзья, скажем так, тут здесь ямы. Воу. И этот, что хотел сказать-то, уже забыл. Блин, надо мусор выкинуть. Никак не выкинул. Блин, да, здесь дорога вообще ушаталась. Ладно. И суть. Трамбов. Трамбов проехали. Тамбов. Скажем так, с зимы в лето, что ли. Видите, все зеленое уже. Не то, что в Москве. В Москве снег идет. Я уже тоже даже ветровку снял, потому что жарко потом. Что с дорогами? После зимы, что с дорогами происходит? Почему здесь? Блин, жестко просто. Да, я не могу поверить своим глазам. Я только сейчас узнал, что дорогу... Ага, и гайцы стоят. Короче, у гаишника спросил сейчас. Говорит, не дотянули чуть-чуть, на Максима Горького выходит дорога. Надо посмотреть, где она там. Значит, в этом году, даст Бог, наверное, откроют уже. Блин, уже надоело через город ездить по Волгограду. Везде кольцевые есть, только в Волгограде, блин, нету. Обидно. Столько колодок мы там сжигали, столько этого, как она его называется, блин, дискосцепления, корзины, морзины, короче. Да и дорога сама по себе там по городу ушатанная. А здесь, смотрите, новая дорога. Блин, какая красота. Волгоград, молодец. Я верил в тебя. Так что, пацаны, будете ехать с Волгограда на Астрахань, уходите направо. Там будет знак Волгоград прямо, Астрахань направо. Уходите направо. Вон там ребята уже остановочные комплексы делают. Ну, короче, даст Бог, до конца года, по сути, должны, наверное, дорогу до конца, наверное, сделать. Может, ошибаюсь, ну, посмотрим. Да, как говорится, на этом спасибо. You put down the phone. You've nowhere to go. Get back on the road. Yeah, it's so hard. Dotted line, the red stop sign. И дальше, часа к 7 вечера я подъеду уже, даст Бог, домой. Такая вот история. Ехали заправляться. Короче, сейчас позвонил в Авито, номер нашел, кто занимается хромом в Астрахани.
И думал, вот эти штангу сзади вот на воротах и петли, короче, захромировать. Позвонил, узнал, ну, примерные размеры, фото, мото, все скинул. Он мне посчитал за петли 16 тысяч. Это за обычный хром. А есть какой-то темный хром. За темный хром 20 тысяч за петли. За штанги, только штанги, две штанги, плюс каждая по десятке за обычный хром. И вот сами ручки. Сами ручки, там ветер был, я его не услышал, короче. Ну, уже после петлей и штанги я уже понял, что это очень дорого. Ну, блин, за фурнитуру столько денег отдать, это чересчур, мне кажется, дорого. Проще, наверное, проще купить нержавейку, фурнитуру, там что-то вон я сегодня Санин этот ролик смотрел, что-то 40-45 рублей, 48, что ли, что-то такое стоит. Но опять же, метраж какой там, или разница есть, нету, не знаю. Вот такие вот цены. А зачем, для чего, ну, сами знаете, со временем снег, там, грязь, соль, вот это все разъедает его. Я вам покажу, когда завтра буду машину мыть, покажу, в каком он примерно состоянии. И поймете, что это, для чего это. А так, что, до Астрахани немножко осталось. Буквально пару-тройку часов, наверное. 3-4, может, 3. Так вот, плюс-минус. Все зеленеет потихоньку. Коровушки гуляют. А вот справа немножко какой-то снежочек лежит. Такая вот суета. Как-то так, ребят, как-то так. Такие вот дела у нас. Где-то вдалеке заревели грозы, где-то в темноте в углу завяли розы, что дарил тебе, как самый верный способ сказать: ты человек, который мне всех дороже. Но ты отвергла, да, что был нам свыше после. Ты женщина, стихия, с тебя никакого спроса. Пусть меня бросит жар от отчаяния и злости, я потушу в себе пожар, жар не ломит кости. Я в этом мире путник, мой путь извилист суров. Нас воспитали волки, я к нему с рождения готов. Я жил один на один, умру судьбы каприз такой. Без стонов причитаний, смирен, без громких слов. Сүйренсе, көйлі өтейі, Ата көші, алқышы, албүйсені, шейхайы. Шернашка лех балу, везамса, охтыне табалу, шпахия, хенetse. Берега жахана бадане, елчи сонда гайаву. Сквозь кричат волки. Все, на, поснимай. Сейчас это будем выгружать. Только не нажми прям. Нормально, не шевели туда-сюда. Ой. Так. А все, никуда ему. Там сосед сюда это делал, машину наш. Сосед машину сюда
А теперь ему некуда машину ставить. А он здесь был, да. А, он был здесь? А? Он был? Доброе утро. Едем выгружаться. Потом поедем помоем машинку. Машинку надо помыть, поменять колесо. Не знаю, все это сегодня буду делать, не буду делать, посмотрим. Надо все сегодня, ну не все, посмотрим, короче, пока такого сильно бешеного настроения что-то сильно делать тоже нету. Других дел куча, поэтому пока едем выгружаться, потом мыться, потом будем смотреть. А едем, знаете куда, ребят? Едем в сторону Славянки. Сейчас вот мегасвет будет. После мегасвета... ну да, после мегасвета пятерочка будет. За пятерочкой пешеходка будет. За пешеходкой сразу направо. И там позвонить надо. Мне так сказали. Чтобы более точнее сказать, куда чего повернуть. Я говорю, тогда газелька большая заедет. А он говорит, сюда фура заезжает. Не, говорит, сюда даже американская фура заезжает. Я говорю, это не американская фура, это газель. Своеобразная машина, говорю. Вон она, пятерочка. Вот у нас мегасвет получается. Вот она, пятерочка. И за ней направо здесь надо. Так, сейчас. Вот сюда, походу, да. Куда? Вот сюда, да. Вот сюда надо, походу, повернуть. Сейчас позвонить надо. Не кипишуй. Раньше времени. Все будет хорошо. Ты можешь опустить мощную машину. А как он тебе машину немножко опустит? Это тебе не, это не фура. Ребятки, я выгрузился. Короче, еле выгрузили. Ну, еле как. Там один рабочий тоже, такой. Палеты разворачивать не умел, короче, внутри. Потом все выгрузили. Попка приподнялась, получается. И уперлась там в этот, на воротах этот кондер или обогревы, что это там было. Обогревы, походу. И давай что-то придумывать, залазить. Этот обогрев висел немножко. Его, короче, приподняли, зафиксировали. Хорошо, что увидели. А так бы крышу порвала бы, получается, сейчас. Сейчас все, вылетаем. Едем куда-нибудь сейчас. Ехал я мыться, ребят. Надо помыться. Нельзя оставлять грязную машину. Я один раз оставил грязную машину. И этот... Хром, не хром, вот это все тускнеет, короче. Ну, гальваника, вот это алюминий, короче. Медь. Латунь, все вот это. Надо помыться, в общем. Хорошая чистая машина всегда в глазах хорошо, красиво смотрится. Ой, пробочки утренние немножко есть тоже. Первая сотка пошла. Прям досконально помоем. Облили хорошенько. Помните, я туда масло проливал? Там надо было хорошенько, чтобы... Сейчас вторую сотку закинем тоже. Бока отмочим. Все. Плюс 200 рублей еще. И полностью облили. Полностью. По-моему, подкрылок кто-то забыл. По-моему. Ну да, забыл здесь. Ладно. А забыл, потому что деньги кончились. В принципе, нормально. Сейчас. И вот этот кусок забыл. Ладно, ничего страшного. Сейчас отобьем. Видите, я замял там угол. Уголок замел. Когда вот металл мне грузили в Челябинске. Для того,
Внутри меня игристая на вкус. Молодость для туз. Сегодня я активно выбираю курс. Молодость для туз. Я чувствую подбить мой ускоряет пульс. Молодость для туз. Сегодня все открыты двери пусть. Молодость для туз. Только давай не будет камер. То, что мы тусим, это тайна. С тобой тут это неправильно.